Почему скрипят тормоза и когда это опасно? Звук скрипа раздражает? А что, если это не просто звук, а тревожный сигнал? Скрип на влажной погоде, налет ржавчины – это не страшно. Он уйдет после пары торможений. Не забывай, дешевые неоригинальные колодки скрипят даже в идеальном состоянии. Если они скрипят долго, обращайся в сервис. Самое опасное – это визг при торможении, когда колодки уже стерты и тормозной диск страдает, а с ним и твоя безопасность. А если тормозить страшно прямо сейчас, Картекси заберет тебя в сервис без лишнего стресса и риска.